Первое видео, как надо вырабатывать чих. Давай, чихай. Как чихают немцы. Возможно, придется ждать долго. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Хорошо пошло. Давай, толстый. Давай. Только освежает. 5 раз делай, был второй. Свежак. Давай, 5-кратный чемпион мира по чиханию. Да? Только то, что делала, прикинь. Третий. Давай, Он мутина. уже ничего не чувствует там. И потом в другую 5, чтобы 10 было. Теперь в другую 5. Да неохота. Давай, давай, давай. Делай в другую 5. 10, чтобы было. Ладно. Вот, тут вообще что-то салам. Давай. Разработай 2 сразу. Тут что? Видишь, только право разработано. Бля. Надо поменять. Когда я попробую? У меня тоже слезы. На мою попробуй. Я, если так, Дай, подожди. Пашка, спичку в очко, блядь. А, тема. На. Дай другую, блядь. Не залазил. Ну не надо, я только учусь же. Ну давай учись, смотри, как ты учишь. Бля, ноздря чешется, в натуре бы еще щелк. Тупо не то, да? Пофиг, буду левую разрабатывать. Давай, 6-й раз. У меня слезы текут, блядь, тупо. О, 1-й раз пошел. Лайк получит. Паша, ты монстр какой-то. Тупо щекотно вообще. Да, нереально, щекотный, все, блядь. ничего не чихаешь. Давай, чихамуш замути. Чихануш, чихануш. Бабушка чихануш. О, 2. Еще 3 осталось. Блять, заебал. Это был какой? Третий. Давай еще 2. Ну что за хуйня? Давай, и последний давай. Ух, Завершающий. Финальная стадия Меня чихания. скумарит уже, блядь. Меня Все, вообще вот тупо так не- вставляй. Зачем бухать русским людям? Тупо чешется Надо- нос, херня какая-то. Печкой, Слезы текут, нос, нос чешется. чесать и будешь чихать. И он выиграл! Он тебя выиграл. Он тебя Да сломал, ты дурак. Закрой, не зажмурь. Валентина, давай, делай. 10-0. Да что я не могу? Мы сразу 2. Давай сразу 2 с 2. Не, да, она только с одной. Попробуй с 2. Семечка, походу. Да все равно один раз Я не чихнешь. знаю. Ну и чё, давай с 2. Может тогда в глаз. Я еще так вот делал. Не делай, потом чихнешь. Правда говорю. Давай, Что, в давай. натуре, что ли? А! Что за бред? Серьезно говорю, чихнуть хочу, так делал, и он пык-пык-пык-пык. Звук, блядь, тупой. Ай, бля. Прям, блядь. Мини-секс какой-то, блядь. Надо мини-секс. Ну вот у него даже клитор. Ну-то так. Клитор? Ну, маленький. Красненький. Че, будешь чихать с 2?